Маргоша, что за печаль в твоих глазах? Симон занял твою лежаночку, да? И тебе некуда лечь. И твою лежаночку заняла карамелька, и тебе некуда лечь. Ты знаешь, мне кажется, им совсем не стыдно. Маленькая, у тебя слезки, да? И ты переживаешь, что некуда тебе лечь. Да, малышка? Ну, не плачь. Мы тебе найдем место, хочешь? Эй, чего ты так переживаешь, божечки мои? Ой, кто обидел малышку маленькую? Маленькую Маргошечку обидели, да? Скажи, не досталось места мне, да? Марго, а где еще одна лежанка? У нас же три лежанки. Марго, а чего ты не занимаешь третью лежанку? М? Вот же она. Давай я тебе поближе положу. Вот так вот. Да, давай, иди сюда. Иди сюда. Вот так, молодец. Фу. Ну все, теперь все довольны, да? Все, слезки пропали. Теперь все хорошо? Ни на кого не обижаешься? И моя пусечка. Ну вот, все, собака успокоилась. Ура!